Всем привет, ребят! Сегодня заезжал когда домой, жена точнее обнаружила какой-то скрежет в переднем колесе. Когда едешь, это еще громче. Сейчас посмотрим, что там внутри. Так, ну вот снял колесо. Колодки еще походят. С этой стороны, что, все нормально? Что-то такое-то. Ах ты ж! Ага, вот он кто. Вот такое бывает. А я уж опять думал грешить на это чудо автомобиль. А тут оказывается... Все, теперь все нормально. Это все штатные звуки. Ну все, всем пока.